Дорогие друзья, это питомник-гортензия.ру, с вами Андрей Малышев. И хочу сегодня поделиться, рассказать про замечательный сорт от всеми известного селекционера Гуйда Рувейта. Это Нидерланды, Голландия. Напомню, какие сорта он вывел за свои, как говорится, года. И многие сорта вы знаете наизусть, многим они очень нравятся. Один из них, конечно же, это потрясающий сорт Skyfall, который напоминает цветки гиацинта. Также Мохито, Геркулес, Граффити, Little Fresco, Little Spooky, потрясающий Кандибели Bubblegum, Кандибели Marshmallow. Вот. И этот замечательный селекционер также на свет вывел замечательную новинку. Это гортензия Pixio, потрясающий цветок в цветке в виде крестика. Очень интересные лепестки, но об этом сорте мы обязательно поговорим. Я расскажу о нем более подробно и покажу, конечно, как он выглядит. Но сегодня мы возвращаемся к замечательному сорту, который покорил сейчас уже весь мир. В том числе в Германии этот сорт продается совсем под другим названием. То есть этот сорт называется Bonfire. В переводе как костер. И я объясню почему. Вот. Но именно в Европе его название, особенно в Германии, именно в Германии, конечно же, там было зарегистрировано под названием Bloody Mary, Кровавая Мэри. Кстати, есть прям сайт, то есть можно забить Bloody Mary в поисковике, в адресной строке в Яндексе, к примеру, да, и выйти на сайт зарубежный и посмотреть наглядное рекламное фото, вот, описание сорта, вот, но немножко расходится с описанием, габаритами тех размеров, которые, в принципе, официально выставил у себя на сайте, также в компании Plantip. Селекционер Гуйда Рувейт, именно его размеры. Размеры, конечно, там написано 1,30 м высотой, 1,30 м в диаметре, но вероятность того, что сорт будет немного все-таки повыше, где-то до 1,5 метров. Возможно, характеристики могут поменяться и в более высокую сторону, все в зависимости от того региона, где он будет произрастать, конечно же. Зимостойкость у этого сорта очень высокая, до минус 35 градусов. В принципе, если сравнивать таким сортом, как гортензия металлика, которая по зимостойкости тоже до минус 30-35. Про нее, конечно, мы видео уже снимали, я уже выкладывал. Можно зайти на наш YouTube-канал «Розовое дерево» и посмотреть более подробно, конечно, о сорте металлика. Я рассказывал обязательно. Обязательно посмотреть, очень интересно. Вот. И сейчас, конечно же, мы не можем совсем в динамике смотреть само соцветие, как оно меняется, но, в принципе, наглядно сейчас по размеру контейнера видно, как меняется само соцветие. Вот он, это гортензия Bonfire. Высажена была она из ОКС, возраст 2 года. Вот, Bonfire, видно, да? Вот, это европейский саженец. Вот так вот он замечательным образом вырос. Если посмотреть, то всего лишь 2 ветки у него было. Ну, плюс вот здесь вот почечки проснулись. Вот, видите, здесь пошло 3 ветки. 3 соцветия, здесь одно соцветие, там одно соцветие, здесь одно соцветие. Но за счет этого посмотрите, какие шикарные шапки. Но в принципе Bonfire всегда очень наглядно себя хорошо показывает. Давайте посмотрим вот это соцветие. Здесь цветок у нас такой немножко с оттенком легкого лайма. Ну, наверное, больше даже сказать такого лимонного оттенка. То есть вы не видите зеленого цветка, как, к примеру, у металлики. У металлики раскрывается прям такой нефритовый, рубиновый, зеленый цвет. А здесь такого нету. Здесь именно вот как вы видите. Вот. И самое интересное, если посмотреть, как это все меняется, то есть вот происходит окраска цветка, и здесь уже в центре заполняется вот этот зеленый вот это пятнышко, то есть пятно вот это зеленое, которое по факту показывает на фоне красного цветка вот этот нам костер, то есть именно вот этот костер, кострище. Когда мы смотрим за костром, он же как бы огненно-красный, но когда вот он так вот немножко ходит из стороны в сторону, он дает отблеск вот этого зеленого центра, нефрита вот этого. Поэтому и название Bonfire не просто было так дано селекционером, именно за счет все-таки его особенной окраски. Вот здесь вот можно посмотреть по цветку. Вот, обратите внимание, видите, здесь вот появляется, вот он на чашелистике, на одном из, появляется вот она зеленца. Потом, конечно же, все это будет заполняться в красном цвете, огненно-красном цвете, может уйти даже такого до вишневого окраса.
возможно, как у Лидии Самарской и Фрайс Мели были Diamond Rouge, но, наверное, здесь будет более яркое пятно. То есть там оно все-таки такое более темное, то есть, но здесь все-таки более яркое. То есть именно кострище. То есть именно вот этот факел, именно вот этот костер. Самое интересное — это лепестки. Вы обратите внимание, что два лепестка, находящиеся друг к другу, они поменьше. И два лепестка, вот как в виде креста, видите? Здесь оно более вытянутые лепестки, вот эти напротив друг друга смотрящие. За счет этого формируется вот просто огромный цветок. Вот давайте я вот так вот возьму, покажу вам. То есть он реально очень большой. То есть здесь цветок больше 5 сантиметров, ну где-то сантиметров, наверное, 6 уже. Вот. Но у Bonfire это далеко не предел, потому что сам цветок может быть очень огромным, достигать в длину там, до 10 сантиметров легко. За счет вот этих более вытянутых лепестков. То есть, если у металлики они равноценные лепестки, то у Bonfire два вот вытянутых по длине, другие чуть меньше. И напоминает такое видео такого креста. Но посмотрите невероятность шапки. То есть, она очень крупная, она плотная, состоит в основном только из стерильных цветков. Если обратим внимание, посмотрите, ни одного фертильного цветка вы не увидите. То есть, вот он, практически их нету. Ну, может быть, где-то они встречаются. Вот у Самарской Лидии, к примеру, там их достаточно большое количество. Они находятся внутри. Вот. У того же, там, к примеру, сорта Фрайс Мельба то же самое. И за счет этого есть определенный запах. У металлики то же самое. То есть цветки находятся фертильные внутри. За счет этого издается потрясающий вот этот медовый аромат. Вот у Bonfire, ну, не знаю, я нюхаю, вот, вы знаете, но как-то запах особо не ощущаю. Но самое главное, конечно, это не запах, а его декоративность. Здесь, посмотрите, вот они, видите, тычиночки раскрываются у цветка. Можно наблюдать, вот она, серединка сначала была, вот видите, а здесь она уже потихонечку раскрылась. То есть здесь идет уже закладка семян на будущее, для того, чтобы заниматься сортовыведением, как говорится, да. Но мы наблюдаем за сортом Bonfire уже как бы не первый год, и сорт действительно покоряет сердца уже многих садоводов, любителей, селекционеров. И многие присматриваются к этому сорту, конечно же, и говорят, что это действительно чудо мировой селекции, как и металлика. Ну, габариты, то есть высота куста — это 1,30 м. И 1,30 м в диаметре. Это размеры селекционные, то, что можно прочитать на сайте Плантипа. То есть это то, что селекционер показывает именно в Голландии, как она вырастает. На немецком сайте, допустим, Bloody Mary, написаны габариты другие. То есть там до 1,80 м пишут, ну и диаметром 1,30 м, 1,50 м. Я думаю, что более правда все-таки габаритов — это 1,30 м, 1,50 м. И такой же он в диаметре. Я думаю, это его реальные габариты. Как и у Самарской Лидии. Вот, к примеру, Самарской Лидии, вот совсем скоро я буду снимать ролик, когда говорят, что она метр, 1,20 м, ну, где-нибудь, может быть, она такая есть, где-то в северных регионах России. Но, к примеру, вот в нашей Московской области, вот мы находимся, Павловский посад, габариты нашей Самарской Лидии, которая уже порядка там 9 лет, куплена уже была взрослая в садовом центре Верглуховой, вот, и при этом, как бы, она маханула реально высоту, ну, дала 1,60 м, наверное, высоту уже сейчас. В том году тоже такая была. С чем это связано, я пока не знаю, но мы об этом обязательно поговорим, вернемся, и будет обзор по Самарской Лидии. Обязательно ждите обзора. Вот, смотрите, не пропускайте видео. Вот, Bonfire, конечно, это чудо. Это действительно чудо. Это шедевр мировой селекции. Очень много предложений по этому сорту, конечно же. Вот, поэтому будьте внимательны. Но из Европы заходили к нам на рынок Bonfire. Ну, были пересортом, конечно, у многих. Вот, ну, ничего в этом не сделать, потому что это новинка, спрос очень высокий. И за счет этого, конечно, очень много было пересорта, если вспомните, по сорту Жемчужный фестиваль, Перледы фестиваль. Очень крупных известных селекционеров, питомников, которые продают и заказывают в больших количествах. При том, что это питомники отгружали пересорт. Вот, то же самое с Little Fresco было. То есть, когда он пришел, Little Fresco, он совсем был другой. Он был с обычными, там, округлыми лепестками. Хотя у него лепестки приподнятые кверху, вытянутые. То есть, и как бы такое бывает. Но за счет того, что все-таки металлика и Bonfire на рынке уже сейчас не первый год, и возможность приобретения сейчас намного проще, и многие сейчас его размножают, этот сорт.
Многие размножают от маточных растений, которые были получены из Германии в том числе. Ну, опять же, были где-то пересортом. Ну, как бы визуально надо смотреть, потому что у Bonfire у нее тоже вытянутый лист. Вот, если обратить внимание, видите, вот он лист у него такой вот, но он такой более светлый. То есть, если сравнить ее с металлики, он, конечно, светлее. А зубцы, они менее интенсивно выражены. То есть, допустим, видите, расстояние не очень большое. Ой, то есть, наоборот, расстояние больше, чем у металлики. Видите, на расстоянии находятся зубцы. Вот. В плане как бы листа, вот визуально видно, пока вот растение молодое, вот, оно более удлиненный какой-то лист. Вот он, вот даже вот здесь, вот посмотрите, Bonfire, смотрите, вот он, видите, лист более длинный. На пятнышки не смотрите, потому что пятнышки очень часто появляются, когда используется верхний полив, как бы, или дождь прошел, солнечные ожоги, как бы это не страшно, это не болезнь. Вот, побеги такие вот красно-розовые у сорта Bonfire, вот он, видите, вот. Допустим, здесь посмотрим, давайте. Вот он, Bonfire, тоже 2-литровый контейнер, как и здесь. И здесь, если обратить внимание, вот они, цветки у Bonfire. То есть вот они, сами цветки. Смотрится, конечно, очень круто. И вот он, куст, который побольше. Тоже цветки Bonfire. Вот, невероятное зрелище. И здесь, смотрите, здесь тоже побеги. Вот они, красные. Красно-розовые. Не сказать, что прям сильно интенсивные, как у самарской лидии, но в то же время. Потом они начинают одревесневать. То есть одревесневают, переходит уже такой шоколадный, ну, уже древесный цвет, как бы так сказать. Вот он, видите, она уже одревесневшая. Расстояние между пазухом листа здесь небольшое. Ну, пока растение молодое, то есть это где-то сантиметра 3. Вот, если использовать для черенкования, то здесь пазуха листа, ну, уже со спичный коробок. То есть, видите, более вытянутая, где-то порядка 5 сантиметров. Вот. Ну, как бы так вот. Я думаю, что многим понравится этот замечательный сорт, и многие будут наслаждаться этим зрелищным сортом у себя на участке. И поэтому стоит его, конечно, приобретать, потому что настолько эффектного сорта вы не найдете. Есть, конечно же, у нас и Вимс Ред, и Magical Fire, Mega Mindy, Фрайс Мельба, Самарская лидия, Diamond Rouge, Quick Fire, Little Quick Fire. Ну, много сортов, которые имеют красные оттенки. Но при этом Bonfire, он особенный. Это его невероятный размер цветка, про который я вам говорил. Вот, как он окрашивается. Это его огромные просто шапки, плотные. Вот. Ну и, конечно же, по сравнению с той же гортензией Металлика, это сорт другой. Поэтому, я думаю, стоит посадить и Bonfire, и Металлику вместе рядышком и оценить, насколько они будут интересно смотреться друг с другом. Вот. То есть Металлика, она будет такая нефритово-зеленая сначала, потом только окраска красная будет заполняться по канту. У Bonfire цветок станет огненно-красный полностью практически, но сердцевинка станет такая, знаете, прям изумрудная. То есть она слегка изумрудная, хотя цветок будет визуально смотреться со стороны прям огненно-красного цвета. Вот, поэтому этот замечательный красавец, сорт гортензии Bonfire. Вот, я постарался рассказать о нем более подробно. То есть габариты 1,5 на 1,5. Размер соцветий, то есть длина соцветия, достигающая до 55 сантиметров. Диаметр цветка может достигать, в длину утягиваться до 10 сантиметров, что очень круто. Вот. И что еще про него сказать? Это, конечно же, цветение. Время цветения, как у Металлики, в принципе, наступает. Это начало июля. И, ну, по сути, до зимы, до первых заморозков вы за ним наблюдаете. Можно соцветие срезать, можно его высушить в том виде, в котором есть, и наслаждаться им всю зиму. Это будет очень круто. Сочетание Bonfire с такими растениями, как котовник, шалфея, пасконник, злаки, ну, к примеру, там мискантус, малиния, овсяница и всевозможные, там луговик тот же самый, да, там потрясающе будет смотреться в сочетании. Очень тоже красивая кровохлебка, опять же, дербейниково-листный. Вот. Ну, много растений, которые вы можете в композиции использовать. В том случае, там, тот же, к примеру, та же лаванда или много интересных растений тоже в композицию можно добавлять к гортензиям.
те же самые любимые наши хосты, которым тоже нравится. Вот, но гортензия, это, конечно, королева сада, поэтому ей равных нету, и все это уже прекрасно знают и поняли. И в отличие от многих растений, в том числе, конечно же, не в обиду роз, королева цветов, которые тоже все-таки подвержены болезнями, те же флоксы, клематисы, хотя они практически не болеют, но болезнь встречается. Гортензия, она практически не болящая вообще. Но если будете выбирать, обращайте внимание все-таки больше на метельчатые гортензии, не межвидовые гибриды, не крупнолистные, даже древовидные, в принципе, у них есть свои капризы. А вот метельчатые — это одно из самых некапризных растений и самых, наверное, благодатных, которые могут быть у вас в саду. Поэтому обязательно обратите внимание на этот замечательный сорт под названием Bonfire. Ну, красавец.